Знаковецкая 68D. Вот была произведена вчера контрольная закупка. То есть э, есть адреса Карятовича Сейчас скажу. Корятовича 31. И... Сейчас еще секундочку. И что это у нас? И фактически адрес Лигоцкого 8А. Город Ужгород, все это а Говорят, что там сейчас игровые автоматы, рулетки. Ну там, да, рулетка, букмекерская деятельность незаконная, которая запрещена на территории Украины. Это, несмотря на то, что в городе проверки, они ну, смело, открыто работают. Да. Вывеска роды на колбаску, потому что на первом этаже колбасу действительно продают, а они работают угу. без вывесок и не знаю с документами или нет сейчас я их попрошу распечатать правила дядя, а можно проверить билеты? Это что, рулетка, да? Пишет, да, рулетка. Вот билет. Возможно, выигрыш 1500, а ну проехать. Добрый вечер, пожалуйста. Добрый вечер. Добрый вечер. А дай, дай билетик, пожалуйста. Дай блядь, Деньги не давай, в они все. Это выигрышный, дай билет. Эти контроли за кнопку по с твоей подписью проигрышной, да, говоришь все. То есть. Тут действует рулетка. Капитан полиции по Новоренко. Я занят, да. Рулетка есть? действует и игровое заведение, которое, ну, я так понимаю, дурит людей, да? Дурят людей тут или не Дурят. дурят. О, бедные люди уже сидят, деньги последние про это. То есть про были произведены контрольные закупки. Билеты? Так тут билетов, смотри, тут целая куча мусорка билетов. Что это игралось. Это покер, который, в принципе, запрещен. Вот тут рулетка. Точнее, рулетка. Рулетка даже написано. Вот даже по-русски написано рулет. Электронная рулетка, которая запрещена. То есть все знают. Ну, ну да. Да, не Да, все вас за три равно. За все равно. Вообще, а документы есть какие-то у вас? Уже выключены. Да, у вас точно. Ну вы здесь ни при чем, вы же просто работаете. То есть документации никакой нету. Может, а Спрошу, вот думаем, а, ты куток спозирует, чья правила, мы это правильные. Распечатайте, пожалуйста, правила. А? Уже, а уже выключили компьютер? Ну неважно, закупку успели сделать, целая мусорка билетов. Старая полиция будет ехать три часа, новая полиция, слава богу, приехала быстро и как бы адекватно реагирует на данную ситуацию. Нет покер, никаких документов нет. Объект предохороны СМ. Ну, охрана не приезжает, потому что понимает, что тут никто не дерется. А просто Дорубитый час. какие час? Ну, просто ничего не мешает. Включайте, урок пришел. А, для чего? Ну, для вы чего выключать? Кстати, все подорвали? Не знаю, я тоже почерк. А вам дали указание, когда я эти три компьютера и рулетку не дам выключить. Все. Пока местную оперативную линейку я не дам. Не, не снимайте. Нет, телевизор нет, это покер. Это не какой телевизор. Это, точнее, что это? Это это рулетка. Так, все равно, присядьте, пожалуйста, туда. А чего туда? І нічого не виключайте, тому що тут здійснено, є підстава вважати, що тут здійснено правопорушення. Я вам пояснюю. І до приїзду, слідчо оперативної групи вам заборонено будь-які маніпуляції. Що, я, як громадянин, не дам. Так як ми боремося з кімневими автоматами, які є під забороною нашій державі. Vamos usar essa sujeitura que eu